продолжим наш экскурс. Я здесь, как сказать, то один человек подойдет, даже никакого уединения, то есть вроде находишься где-то там далеко от цивилизации, казалось бы, и, как сказать, там мои, кстати, одежда висит, и это, хочешь что-нибудь записать там, я не знаю, поговорить со смартфоном, а люди подходят и подходят. В общем, я товарищу говорю, передавайте привет, там две девчонки сидят с парнем, передавайте привет тем двум девчонкам. Ну, это была шутка вообще. Но не все же шутки понимают. Такое ощущение, ну, я точно не знаю, но возможно там прикалываешься. Короче, после этого они начали на меня немножко смотреть в мою сторону. Ну, я проходил мимо них. Да, здесь вот такие вот красоты, прям красоты. Жизнь — это же в самом деле шутка. Ну так, как говорил Джокер, я думал, моя жизнь — это трагедия, а это комедия. Как раз вот подходит ко всему этому происходящему, то, что происходит. Так что вот так. Ну, я продолжу эту тему. Там, собственно, у нас такая дискуссия, снова жаркая. Ну, что хорошо, мы как-то это сможем не переходить на какой-то конфликт. Это важно для дискуссий, потому что, то есть, когда две абсолютно противоположные стороны сходятся вот в такой вот, скажем так, ой, горячий, схватки, то как бы люди могут легко поссориться, скажем так. Здесь самое главное, да, голову вовремя охлаждать, скажем так, смотреть со стороны на все это, немножко абстрагироваться от контекста, скажем так, личностного, и пытаться как-то, да, понять, что мы все-таки на отдыхе, мы все люди и так далее. Ну, как-то так, да, то есть там опять был этот самый вопрос, который про, типа, не первый раз меня спрашивали, а почему ты не пошел воевать? Ну, ты же там за войну. Я вообще-то никогда не говорил, что я за войну, я против войны. Но я против того, чтобы тоже вот русских там убивали. Ну, это же как бы, извините. То есть люди забывают вот то, что было в начале. Я только сейчас, на самом деле, понял, почему он говорил. Ну, ты говоришь, где ты был. Я это не говорил, в самом-то деле, но я понял, откуда он вытащил этот контекст. С того, что я сказал, что, ой, какие там облака красивые. Прям какие-то драконы, что ли, или кто там вон плывет. Да, то есть контекст был в том, что я сказал, что там вот в самом начале убивали русских, вообще говоря, и вообще там старые, на самом деле, все пройденные вот эти вот обсуждения по поводу того, что, ну, красиво, кстати, там прям лучи прям видны, если присмотреться, там прям лучи видны посередине, вот по облаку. Ну и вот, то есть он говорил, что он по тем временам как раз выступал, там что-то куда-то ездил, на Донбасс, там, как бы он как раз что-то про Крым говорил, что вот там надо его забирать, что-то такое. То есть, ну да, ну, а сейчас что, сейчас там человек другая совсем позиция. Ну, не про Крым, видимо, то есть про Крым мы не дошли до Крыма. Вот, кстати, здесь вот очень интересное небо. Что вам показать? Сейчас попробую на него навести. Вы голый? Вы голый? Голый? Тогда я не буду снимать, вы выходите. Чтобы не отражалось все в видеохронике.
Хроники Риддика. А у меня здесь хроники Жени. Хроники Нарнии еще были. Я помню, я ходил в кинотеатр в этот. Так вот. Да, я вот все-таки попробую показать, но он уже там исчезает, этот эффект. Там он, в самом деле, розовые облака такие были, красивые. Но сейчас он быстро исчезает. Вот, может быть, сейчас немножко он берет их. Вот такой вот красивые облака. Полосатые, розовые. Вот так. Вот такие здесь бывают у нас красоты. Не красоты, красоты. Красота. Так что такой воскресный вечер. Да, и поэтому это все понятно. Но я, как обычно, начал свою линию с того, что, ну, то есть, вот, например, такое утверждение, что Россия убивает русских, Россия напала на Украину. Ну, я говорю, ну давайте вернемся в самое начало, там, 2014 год, когда это все началось. Во-первых, там к власти пришли незаконным путем, не демократическим. Ну как, ну по сути незаконным, потому что к власти приходят вот в демократических государствах с помощью выборов. Там что произошло? Януковича выпнули, хотели его вообще убить, на самом деле. Его, соответственно, спасла Россия, спас Путин. То есть он рассказывал про эту спецоперацию по спасению Януковича, когда там в нужное место скрытно прилетел вертолет, забрали его, все, и он улетел. Ну там же рядом был это. Ну, честно говоря, я не помню подробности, но я вот помню, что эту спецоперацию по спасению президента Украины Януковича организовала Россия. А что в это время делал Запад? Он наускивал, поддерживал вот этих нацистов-националистов, которые потом и первые пошли воевать в Донбасс, поэтому что здесь? То есть дискуссия там действительно была, и она довольно-таки сложная по поводу, так сказать, легитимности территорий. А Путин, кстати, про это тоже недавно все объяснил, что согласно там вот таким-то документам, то есть не нужно территории, которые хотят там, допустим, отделиться, им не нужно спрашивать разрешение от центральной власти. Ну, так, не знаю вот насчет точности формулировки, потому что, как бы, если взять Россию, то есть, как бы, ну, у нас в самом деле в Конституции написано, что никто отделяться не может, поэтому здесь вопрос рассматривается в международной плоскости, что, как бы, о чем, как это трактуют вот международные законы, скажем так. Ну, международного, как сказать-то, сообщества. Поэтому, скажем так, когда на Украине начался вот этот, то есть власть, по сути, пришла в некоторое подвешенное состояние, когда она не была выбрана народом, была поставлена вот этими экстремистскими националистскими силами, которые, соответственно, за счет своей агрессивности и активности взяли власть просто в свои руки. Вот, так же было все. То есть это не Янукович бросил Украину и уехал, а он просто спасся и уехал. Потому что там были данные у спецслужб, что его просто решили убить и все. Хотя договоренности были другие. Ну и Запад, конечно, наплевал опять снова на все свои договоренности, что он там гарантом был, что все будет мирно. Не вообще все было не мирно, понятно. Поэтому здесь возникла некоторая, когда к власти приходят недемократическим путем, здесь возникает вопрос о легитимности этой власти. То есть как бы, вроде как бы власть, вроде как бы все управляют там, но
власть-то по Конституции должна как-то выбираться демократическим путем, а здесь выбрана не демократическим. И возникает вот это вот, как это назвать, некоторое противоречие относительно существования такого, легитимности такого государства. И вот в этот момент как раз, вот в этот момент, когда такая штука возникает, а какие-то, скажем так, территории могут сказать, а мы не хотим жить с этой властью. Это такой вот критический момент, который, наверное, переживает любое государство, когда происходит такой вот захват власти. Достаточно большое имеется в виду, конечно, государство, которое там разбито на области, территории там, и так далее, земли. Поэтому, когда все сохраняется целостно, ну, значит, хорошо, повезло. Или там те, кто пришли к власти, они устраивают всех, соответственно. А когда вот эти националисты сразу заявляют, мы уберем там русский язык, мы уберем то-то и то-то, то возникает, так сказать, коллизия некоторая. То есть и вопрос о легитимности этой власти. То есть она становится не стопроцентно легитимной, скажем так. Поэтому о чем вопрос-то? Ну, поспорили здесь хорошо. Ну, вот это вот заявление насчет, а почему ты не воюешь? Я говорю, а почему ты не воюешь на стороне, соответственно, Запада? А я, говорит, за мир. Я говорю, а я тоже за мир. И чё? Ну, как бы, одно дело, когда ты поддерживаешь государство, в частности, в отношении вот этой спецоперации. Другое дело, когда ты хочешь воевать. А еще другое дело, когда ты просто хочешь войны. То есть это как-то надо немножко различать эти случаи. Поэтому так вот все смешивать и говорить, а ты вот ратуешь за то, чтобы Россия победила, а Россия плохая, власть плохая, вся коррупционная, все плохо. И, соответственно, значит, ты должен, почему ты не воюешь? Ты должен идти воевать. Вот такая интересная логика. Но она, конечно, извращенная. И, ну, не буду давать оценку, так сказать, с каких-то персонализированных позиций той стороны. Но, как бы, очень такая, вопрос, скажем так, некорректный. Потому что я с самого начала, когда вся эти катавасия закручивалась, когда начались там нападения на мирных жителей, когда начали вводить войска на Донбасс, вон летит утка, кстати, ничего себе, вон она. Вот это да, утка. Утка! Не видели, утка пролетела? Утка! Ну, улетела уже. Ну так вот, соответственно, вот когда вот это все началось, какие-то обстрелы начались, когда там началась замесы с войной, там конфликты, все там мирное население начало оружие. Я думаю, хоть официально там Россия не вводила войска, но я думаю, они там все-таки были неофициально. То есть как-то помогали, но то есть вопрос стоял только в одном: вот эти обстрелы через границу, то есть как с ними работать, как их остановить, что сделать, чтобы их не было, чтобы не было убийств мирных жителей. Да я здесь снова записываю свои беседы. Снова записываю свои беседы для Ютуба. Ну и вот я в самом деле помню, я думал над этим вопросом, пытался его изучить, ну и понял очень простую вещь, что спецоперации войсковой не избежать. Ну, то же самое, что вот Израиль постоянно делал, он бомбил, и жил в состоянии такой войны. Ну, чтобы как-то пресекать такие вещи, необходима спецоперация. Вот она долго тянули или готовились, и она в итоге состоялась. Ну, это вот как все я вижу. То есть, как бы, поэтому вот так. Интересный такой кровавый закат теперь мы видим. То есть, как сказать-то, с точки зрения, когда ты смотришь с позиции государства вообще, вот у нас, допустим, древнее государство российское, оно очень старое, там еще до Киевского княжества существовали какие-то образования,
видимо, разрозненные, но они существовали. Ну и как бы, то есть у нас есть какая-то власть, допустим, вертикаль власти, там, ну да, там власть может стареть, все ясно. Механизм обновления власти, это не так уж и просто его сделать, скажем так. Поэтому, ну вот мы смотрим, что наших соотечественников, например, там дискриминируют, а то и просто там издеваются и даже убивают. Были такие случаи. И что вот делать государству, когда такая полулегитимная там власть, люди не хотят с ней с ней как бы жить и так далее. Здесь и договориться, самое главное, нельзя. В первую очередь из-за позиции, понятно, западной стороны, потому что как бы, если бы они не поддерживали политически, сначала политически, а потом и деньгами и так далее, то ничего бы в развитии-то не пошло. Ладно, красиво все, кровавый закат, да, такой. Я надеюсь, он принесет нам что-то доброе. Ты как думаешь? Закат нам что-то доброе принесет такой? Красный. Вон, видишь, какой красный? Ветер и перемену погоды он принесет. Ну, отлично. Ну, это ладно, это ерунда. Главное, чтобы крови не было. Холодно.